Друзья, всем здорово. Ну что же, сегодня новый день, и сегодня у меня основная задача перемолоть вот эту кучу веток, и я решил снять на видео и сравнить, как будет быстрее перемолоть ветки на вот этой замечательной дробилке макитовской за 25 рубасов. Вот, либо по старинке просто сжечь на костре. Вот у меня здесь стоит 1,5 бочки. Была она одна, конечно, но стало 1,5. Вот, я уже здесь начал. Вот, буду сжечь и расскажу вам в конце, как же быстрее уничтожить ветки. И стоит ли покупать эту дробилку, если вам особенно не нужна мульча, в принципе, для которой она в основном и нужна, эта дробилка, чтобы делать мульчу и потом использовать ее в своих корыстных целях.
Друзья, день подходит к концу. Ну как день, рабочий день. Куча, которую я планировал перемолоть и пережечь, уничтожена. Это холм, это накопано тут. Будем равнять. А вот, собственно, вместо кучи у нас осталось несколько веток. Ну и вот такой пустырь. Ну что ж, друзья, как уже сказал, день подходит к концу рабочий. Перемолол я на своей молотилке, дробилке 3 или 4 бака. 4, по-моему, бака почти полных мульчи. Вот. Ну и, конечно, это все долго. Дольше, по крайней мере, чем поедает древесину огонь. Особенно если развести нормальный костерок, то только успевай подкидывать. Я думаю, вы это и сами знаете. Вот. Поэтому сильной нужды в подобном инструменте, в молотилке, думаю, нет. Но если вдруг кто-то любит какой-то интересный инструмент у себя на участке, там, достать, попользоваться, кайфануть чуть-чуть, то, в принципе, можно приобрести, если есть, конечно, свободные 25 тысяч. Вот, у меня они были, я приобрел, в принципе, не жалею. В будущем буду в любом случае ее использовать. Ну, а когда нужно срочно избавиться от всяких палок и веток, то 2 бочки, огонь, и отлично. Всем пока.